Продолжаем наш интернет-концерт. Выступают школьники города Якутска. Константинова Виолетта, 2 Д класс. Береза, белая береза, под моим окном принакрылась снегом, точно серебром. На пушистых ветках снежной каймой распустились кисти белой бахромой, и стоит береза в высокой тишине, и горят снежинки в золотом огне, а заря нелива, обходя кругом, обсыпает ветки новым серебром. Сергей Есенин. Уходит лето, и тепло уходит, и все ненастья впереди. Уж по деревьям ветер бродит, и дождик душу бередит. Так жалко с летом расставаться, тепло последнее терять. Спешит уж осень наряжаться, багрянцем, золотом сверкать. Улыбкой редкой намекает, что холодна, ее печаль так зябко плечи обнимает. Подкралась осень невзначай, теплей придется одеваться и пить почаще сладкий чай. Читает Фадеева Анна, стихотворение Сергея Есенина «Нивы сжаты, рощи голы». Нивы сжаты, рощи голы, от воды туман и сырость. Колесом за синие горы солнце тихо скатилось. Дремлет старая дорога, ей сегодня примечталось, что совсем-совсем немного ждать зимы седой осталось. Ах, и сам я в чаще звонкой увидал вчера в тумане рыжий месяц с жеребенком запрягался в наши сани. Сергей Есенин. Ночь. Тихо дремлет река. Темный бор не шумит, соловей не поет, и ергач не кричит. Ночь. Вокруг тишина, ручеек лишь урчит. Своим блеском луна все вокруг серебрит. Серебрится река, серебрится ручей, серебрится трава орошенных степей. Ночь, вокруг тишина. В природе все спит. Своим блеском луна все вокруг серебрит. Сергей Есенин. Вот уж вечер, вот уж вечер, роса блестит на крапиве. Я стою у дороги, прислонившись к иве. От луны свет большой прямо на нашу крышу. Где-то песнь соловья вдалеке я слышу. Хорошо и тепло, как зимой у печки, и березы стоят, как большие свечки. И вдали за рекой видно за опушкой сонный сторож стучит мертвой колотушкой. Стихи Сергея Есенина. Зима. Вот уж осень улетела, и примчалась вся зима, как на крыльях прилетела невидимого вдруг луна. Вот морозы затрещали и сковали все пруды, и мальчишки закричали ей спасибо за труды. Вот появились узоры на стеклах дивной красоты, все устремили свои взоры, глядя на это с высоты. Снег падает, мелькает, вьется, ложится белой пеленой. Солнце в облаках мигает, и иней на снегу сверкает. Край ты мой заброшенный, край ты мой пустырь, сенокос некошенный, лес да монастырь. Избы забоченились, а их всех-то 5, крыши их запенились, заревою гать.
Под соломой ризою выстроги стерпил. Ветер плесень сизую солнцем окропил. В окна бьют без промаха вороны крылом, как метель черемаха машет рукавом. Уж не сказки в прутнике, жизнь твоя и быль, что под вечер путнику нашептал ковыль. Сергей Есенин. Низкий дом с голубыми ставнями. Низкий дом с голубыми ставнями, не забыть мне тебя никогда. Слишком были такими недавними, отзвучавшие в сумрак года. До сегодня еще мне снится наше поле, луга и лес, накрытые сереньким ситцем этих северных бедных небес. Восхищаться уж я не умею, и пропасть не хотел бы в глуши. Но, наверное, навеки имею нежность грустную русской души. Полюбил я седых журавлей с их урлыканьем в тощие дали, потому что в просторах полей они сытных хлебов не видали, только видели берег да цветь, да ракитник кривой безлистый, да разбойные слышали свисты, от которых легко умереть. Как бы я и хотел не любить, все равно не могу научиться, и под этим дешевеньким птицам ты мила мне, родимая, быть. Потому так днями недавними уж не юные веют года, низкий дом с голубыми ставнями, не забыть мне тебя никогда. Сергей Есенин. Стихотворение «С добрым утром». Задремали звезды золотые, задрожало зеркало затона, брежет свет на заводе речные и румянит сетку небосклона. Улыбнулись сонные березки, растрепали шелковые косы, шелестят зеленые сережки и горят серебряные росы. У плетня заросшая крапива обрядилась ярким перламутром и, качаясь, шепчет шаловливо: «С добрым утром». Сергей Есенин. Песнь о собаке. Утром в ржаном закуте, где золотятся рогожи в ряд, семерых осенила собака рыжих семерых щенят. До вечера она их ласкала, причесывала языком, и струился снежок поддалый под теплым ее животом. А вечером, когда куры обсиживают шесток, вышел хозяин хмурый. Семерых всех поклал в мешок. По сугробам она бежала, поспевая за ним бежать. И так долго дрожала воды не замерзшей гладь. А когда чуть влилась обратно, слизывая пот с боков, показался ей месяц на хатой, один из ее щенков. В синюю весь звонко глядела она, скуля, и месяц скользит тонкий. Скрывался за холм в полях, и глухо, как от подачки, когда бросит ей камень в смех, покатились глаза собачьи золотыми звездами в снег. Сергей Александрович Есенин. Воспоминания. Теперь октябрь не тот октябрь теперь. В стране, где свищет непогода, ревел и выл октябрь, как зверь. Октябрь 17-го года. Я помню жуткий снежный день. Его я видел мутным взглядом. Железная витала тень над омраченным Петроградом. Уже все чуяли грозу, уже все знали что-то, знали, что не напрасно знать везут солдаты черепах из стали. Рассыпались, уселись в ряд, у публики дрожат поджилки, и кто-то вдруг сорвал плакат со стен
трусливой учредилки. И началось. Метнулись взоры, войной гражданскую горя, и дымом пламенной авроры зашла железная заря. Свершилась участь роковая, и над страной под вопли матов взметнулась надпись огневая: Совет рабочих депутатов. Сергей Есенин, гой ты, Русь моя родная, гой ты, Русь моя родная, хаты в ризах образа, не видать конца и края, только синь сосет глаза. Как захожий богомолец, я смотрю твои поля, а у низеньких околиц звонно чахнут тополя. Пахнет яблоком и медом, по церквам твой кроткий спас, и гудит за карагодом на лугах веселый пляс. Побегу по мятой стежке на приволь зеленых лег, мне навстречу, как сережки, прозвенит девичий смех. Если крикнет рать святая: «Кинь ты, Русь, живи в раю!» Я скажу: не надо рая, дайте родину мою. Едут тихо, слышны звоны, под копытом на снегу только серые вороны расшумелись на лугу. Заколдован невидимкой, дремлет лес под сказку сна, словно белую косынкой подвязалась сосна. Понагнулась, как старышка, оперлась на клюку, а над самую макушкой долбит дятел на суку. Скачет конь простору много, валит снег и стелит шаль. Бесконечная дорога улетает лентой вдаль. Я Оганесян Кристина Самвеловна, ученица 4 А класса, МОБУ СОЖ номер 3. И сейчас я вам расскажу стих Сергея Александровича Есенина. «Белая береза под моим окном». Белая береза под моим окном принакрылась снегом точно серебро. На пушистых ветках снежной каймой распустились кисти белой бахромой, и стоит береза в сонной тишине, и горят снежинки в золотом огне, а заря лениво, обходя кругом, обсыпает ветки новым серебром. Спасибо за внимание. Мамочки. Сергей Есенин, что это такое? В этот лес завороженный, по пушинкам серебра, я с винтовкой заряженный на охоту шел вчера. Я прошел, мимо следил, кто катался здесь украдкой, кто здесь падал и ходил. Подойду, взгляну поближе, хрупкий снег изломан весь. Кабы твердо знал я тайну заколдованным мечам, я узнаю, что случайно, кто здесь бродит по ночам. Из-за елки высокой посмотрели на кругу, кто след далекий оставляет на снегу. Дай шумное счастье лапу мне, такую лапу не видал ни сроду. Давай с тобой полаем при луне на тихую, бесшумную погоду. Дай джимное счастье лапу мне, пожалуйста, голубчик, не ложись. Пойми со мной хоть самое простое, ведь ты не знаешь, что такое жизнь, не знаешь ты, что жить на свете стоит. Хозяин твой и мил, и знаменит, и у него гостей бывает в доме много. И каждый, улыбаясь, норовит тебя по шерсти бархатной потрогать. Ты по собачьи дьявольски красив, с такой милой, доверчивой приятной, и никакой ни капли не спросив, как пьяный друг ты лежишь целоваться. Мой милый Джим, среди твоих гостей так много всяких и не всяких было, но та, что всех без молнии и грустей сюда случайно вдруг не заходила, она придет, даю тебе по руку. И без меня в ее вставя взгляд, ты за меня леснее нежно руку, за все, в чем был и не был виноват. Ты жива еще, моя старушка, жив и я, привет тебе, привет. Пусть струится над твоей избушкой тот вечерний несказанный свет. Пишут мне, что ты, тая тревогу, загрустила шибко обо мне, что ты часто ходишь на дорогу в старомодной ветхом шушне. И тебе в вечернем синем мраке часто видится одно и то же, будто кто-то мне в кабацкой драке садонул под сердце финский нож. Ничего, родная, успокойся, это только тягостная бредь. Не такой уж горький я пропойца, чтоб тебя не видя умереть. Я по-прежнему такой же нежный,
и мечтаю только лишь о том, чтоб скорее от тоски мятежной воротиться в низенький наш дом.